В славном городе Толедо много лет тому назад жили-были два ученых, мудро-бурый и Марпат. И они предупреждали и внушали день и ночь. Дорогие горожане, разрешите вам помочь. По глупости и праздности вам кажется, что вы в полнейшей безопасности, а в сущности, увы, вы пьете и глотаете вино и виноград, а в сущности не знаете, что это я. У вас с утра до вечера веселье и пляс, а это все обечено, война она у вас. Да каждым горожанином мы сможем на пари найти завоевание снаружи и внутри. Довольно пить и нежиться в кругу своих подруг. Ужасное невежество, вот главный ваш недуг. Да в каждом горожанине снаружи и внутри нашлось заболевание, а то и два, и три. Нет выбора у смертного, как только занемог. Ты должен что-то жертвовать, жизнь и кошелек. Все бледные и слабые не пляшут, не поют. Голодают только снадобья и лишь лекарства пьют. Все бледные и слабые не пляшут, не поют. Голодают только снадобья и лишь лекарства пьют. В славном городе Толедо много лет тому назад побронились два соседа, мудро, буро и Марпат. Что они не поделили, до сих пор не знаем мы, но друг друга истребили эти славные умы. Хоронил их весь Толедо на кладбище у стены, с поминального обеда и в полине всех еды. И до сих пор печальные от горьких трат глотают все в отчаянии вино и виноград. И словно сумасшедшие от грусти и невзгод поют с утра до вечера и водят хоровод. И все хотят